मित्रस्यं वरुणः सेन्नो भवत्पर्यमा सेन्न इन्द्रो बृहस्पतिः सेन्नो विष्णुरुक्रमः नमो ब्रह्मणे नमस्ते वायो त्वमेव प्रत्यक्षं ब्रह्मासि त्वामेव प्रत्यक्षं ब्रह्म वदिष्यामि ऋतं वदिष्यामि सत्यं वदिष्यामि तन्मामवतु तद्वक्तारमवतु अवतु माम् अवतु वक्तारम् ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। So now we wanted to know about something about the New Age. Вы хотите узнать что-то новое о новом веке? I can translate if you will answer my question that I give to you. I will translate to people. Possible? Я она задала вопрос, я сейчас переведу его, и он на эту тему в соответствии с ведическими знаниями сейчас мы живем в Кали-юге. Также около 2014 года золотой век внутри Кали-юги начался. Значит, в соответствии с книгами Алисы Бейли, текущий период является периодом интенсивного роста человеческого сознания. Каким образом мы можем объединить эти два знания, два источника? Каким образом соотносится это знание между собой? Также люди живут в разных состояниях на планете Земля. Каким образом вот эти вот циклы описанные влияют на европейцев или же на диких людей, людей, которые живут в диких племенах в Африке, либо в Австралии? Понятно вопрос? Что существуют разные описания этих циклов в разных источниках, то есть согласно ведическим знаниям это Кали-юга, и мы деградируем, а согласно Бейли мы наоборот находимся в периоде интенсивного роста человеческого сознания. И получается, эти вещи никак не стыкуются. С точки зрения объяснить, что же реально происходит. И получается, что по-разному эти все вещи отображаются на разных человеке, к которому мы относим, европейцев. А есть там племена в Австралии дикие, которые вообще непонятно, что на них повлияет. Они учитываются в эволюции или нет?
yoga. You can read the question in English also. Okay. Yes. Artur, the question was, according to Vedic knowledge, we live now in Kali Yuga, bad period. Also, around 2014, the golden age inside Kali Yuga has started. According to books of Alice Bailey, now we live in a period of intensive growth of human consciousness. How to unite this knowledge? How to correspond this knowledge? Also, people live in different conditions at the planet Earth. How do these cycles impact a European person or a wild person in Africa or Australia? So, first of all, we have to understand that Прежде всего мы должны понять, the yugas are the time scales that are identified, which are in operation in this plan of this creation. что время, Time scales, yugas, что период юги, вот эти периоды времени, которые работают в этом творении. and each yuga has its own extents of time and also its own character. и каждая юга имеет свой период, Maybe и каждая юга имеет свой период, Свою собственную продолжительность. То есть каждая юги не одинаковые по времени, занимают разный период времени. So, it is not that Kali Yuga is bad, some other Yuga is good, it is not like that first of all. то есть нет такой классификации, что Кали-юга она плохая, а другая юга лучше. И прежде всего надо понимать, что все юги относительно эволюции хороши, и ни одна не является лучше другой. Always there will be an alternation, and that means always there will be some, when the process of creation, there is the work of the devas and the work towards the progress, and always there are some forces working in the opposite direction also. То есть в любой период развития существуют силы, божественные силы, которые в соответствии с планом работают на развитие Вселенной, на творение, и одновременно с ними работают другие силы, которые работают в противоположном направлении. So first we have to remember that all this process of creation with all these so many characteristics, so many changes and so many procedures, all these things, it is ultimately the play of the Creator. Прежде всего мы должны помнить, что все эти творения, мироздания, которые постоянно проявляются и исчезают во Вселенной, это прежде всего как бы игры Господа, игры Создателя. That is what you find in the scriptures. Это то, что мы можем найти в священных писаниях. So the Lord of the universe, Владыка космоса, so he wants to make a play, он желает играть, just like how the children keep playing. точно так же, как дети играют. So when we are grown up, we see the children sometimes playing. We cannot understand what they are doing, what they are playing. Вырастаем и, глядя на детей, как они играют, не очень можем понять, чем они занимаются, что им так интересно в этом процессе. Sometimes for us it appears, even though we were children and we were playing when we were children, but we Несмотря на то, forget что мы this. точно так же играли в детстве, но мы это забыли, и мы, глядя на них, думаем часто.
when we are grown up, we forget this, and when we see the children, sometimes it appears strange for us what they are doing. Когда мы вырастаем, для нас это выглядит несколько странно, несмотря на то, что когда мы были маленькими, мы точно так же игрались. So what is explained in the scriptures is this whole creation of all these various worlds and all these things, it is the play of this supreme being. Прежде всего то, что объясняется в священных писаниях, что все это мироздание с его огромными бесконечными мирами, это всего лишь игра высших существ Творца. So the working of all our solar systems and with all of the beings of these, we are all included in the play. Солнечных систем со всеми существами, которые принадлежат этим солнечным системам, это они включены, они часть этой игры, они включены в игру. So therefore, we have to try to understand from that point of view, then we can realize about the arrangement and operation of these yugas and all this. Нам это необходимо понять и с этой точки зрения пытаться видеть, что происходит во всем мироздании, в том числе и назначение вот этих периодов, больших периодов. But when we want to study from our level, for this purpose, all these calculations of these time scales are very clearly given in the scriptures. Но когда мы пытаемся понять вот с нашей точки зрения на происходящее, нам достаточно сложно это сделать. Because everything, if we want to know, we try to calculate from our scale to those scales. Scale, что это? Scale means measurement. Measurements. The measurements we know. Поскольку мы пытаемся осознать это по нашим меркам, в наших шкалах, исчислениях, а не в тех космических циклах, которым принадлежит мироздание. So with this view, when we try to understand С этой точки зрения, если мы попытаемся понять юги, there are 4 yugas. It is divided into 4 yugas. Эти периоды разделены, имеют 4 юги, 4 цикла. So these 4 yugas the least of this is Kali Yuga. Least. Последний из этих циклов он называется Кали-юга. Kali means a unit. Кали – it's unit. Кали – это единица. So, when we want to know the extent of this, then it is calculated and given as this is the extent of this Kali Yuga. И когда мы хотим и продолжительность этой Кали-юги 432 тысячи лет. And before Kali Yuga it was Dwapara Yuga. И перед Кали-югой был другой период, Двапара-юга. Sanskrit Dva means twice. На санскрите два это означает дважды. That means In Russian the same. 2 times. Дважды. Double of this. And then before this it is Treta Yuga. Это 864 тысячи лет. А перед ней была еще Трета-юга.
Treta means three times. Трета Three означает times of this unit. Kali. трижды относительно этой единицы, которая 432 тысячи лет. И это 1 296 000 лет период Трета-юги. And then the fourth one from this direction is Krita Yuga. И четвертое в этом направлении, от последней к первой, Крыта, Krita means 4 times. означает четырежды относительно единицы кали. So then what happens is the total comes to only 1 0 added to this. It means 10 times totally. Kali is 1 unit, so 10 units together form this whole extent of the 4 yugas. Значит, одна единица это кали, потом два пара трета и крита, и они в сумме дают цикл 4 миллиона, Это будет 10. ну, это десятикратный, то есть 4 миллиона 320 So тысяч лет. this is what is this total. It means 10 times of Kali Yuga. This total, all this together is called one Mahayuga. И этот период, который состоит из суммы этих периодов, называется Маха-юга. And then 71 Mahayugas, 71 of each Одна Mahayuga, Маха-юга, вот этих периодов 4 миллиона 320 тысяч лет, that makes one Manvantara. формирует одну Манвантару. So there are 14 Manvantaras. Кроме того, существует 14 Манвантар. So 14 of these Manvantaras, they form one day of the Brahma, И 14 этих one daytime of Brahma. Манвантар, они являются продолжительностью одного дня Брахмы. And another 14 Manvantaras forms one night of Brahma. И еще 14 Манвантар формируют ночь Брахмы. So therefore, 14 plus 14 is 28, makes one day of Brahma. И вместе 14 и 14, они 28 Манвантар, это одни сутки Брахмы. And such days, 30 such days makes a month of Brahma. И, кстати, 30 таких дней это месяц. So all this, or you can say that 360 days like this. Так же, как и в нашем году 356 So дней. 14 plus 14, 28 makes one full day. То есть 14 и 14, 28 это полные сутки. And 360 such days makes 1 year of Brahma. И 365 дней они формируют год Брахмы. And 100 such years is one span of Brahma. И 100 лет таких периодов это один век Брахмы.
So that is what is called kalpa. И это то, что на санскрите называется кальпа. Это не Один год 365, Нет, это одна жизнь Брахма, одна жизнь Ну, Брахма. один век, Да, да. век, да. один цикл, один век Да. брахмы. Один период жизни брахмы. So now, coming back to the yugas, И теперь, возвращаясь опять к югам, each yuga каждая юга, has, when you compare the four yugas, the Kruta Yuga has a greater extent. если мы сравниваем эти юги, самая продолжительная это Крета-юга, четырехкратная. So in Kruta Yuga, the dharma or the order Крета-юга, дхарма или порядок, that is described that it works on completely on all the beings who are in this yuga. They live completely according to и the все cosmic laws. существа мироздания в этот период Крета-юга, они полностью подчинены мировому порядку, то есть тому порядку, который установлен во всем мироздании. So when you consider four parts, four padas, pada means 1/4. So if in each yuga you consider four padas, Если мы каждую югу разделим на 4 периода, пада, it is symbolically said that if you see a cow, it has four legs. ага, и это символически изображается следующим образом. Если вы видите корову Four legs. на 4 ногах, So in Kruta Yuga it could stand on all the four legs. то в этот период Крета-юга эта корова стоит на 4 ногах. So this karava is here a symbol of dharma. И корова в этом смысле это символ дхармы. So when it comes to Treta Yuga, Когда это животное попадает в Трета-югу, one of the leg would not work. одна нога у нее уже не работает. So she has to stand only on 3 legs. И она вынуждена стоять только на 3 ногах. That means the beings who exist in that yuga, 1/4 of the beings are not living according to the cosmic laws. Это означает, что где-то четверть существ в этот период Трета-юга, они не очень подчиняются законам. То есть вообще не подчиняются. When you come to Dvapara Yuga, И когда значит, эти существа попадают в Двапара-югу, then this cow of dharma could stand only on 2 legs because another leg also could not work. и эта корова Дхарма, то есть закон, он вынужден стоять только на 2 ногах, потому что 2 ноги уже не работают. То есть половина населения не подчиняется даже. Еще на четверть закону. That means 50% of the people are, they behave, they work they live according to cosmic laws. 50% do not follow that. То есть это символически отражает то, что половина населения, половина людей живут в соответствии с законом, а половина они как-то по-другому. When it comes to Kali Yuga, И когда наступает Кали-юга, another leg also does not work. еще одна нога не работает у этой коровы. So then that means only 25% of them can live according to this cosmic laws, and other 3/4 of them, 75%, they are not on the path. И это означает, что только четверть населения, 25%, они живут в соответствии с законом, установленным космосом, остальные, они не находятся на этом пути. Не подчиняются. So that type of behavior is according to the yuga dharma, according to the dharma of the yuga, the nature of the yuga. И такова природа того периода, в котором мы проживаем, Кали-юга. So now we are in this Kali Yuga, in the first unit on
Сейчас мы с вами находимся как раз That в means этом the last периоде. unit of Mahayuga. То есть это последний период Маха-юги, ну, четвертый период Маха-юги, большего цикла. So in our present Mahayuga, Мы знаем, что современная, three yugas are gone. в современной в настоящем Маха-юге 3 периода прошли, Крыта, Трета, Двапара, и мы вошли в Кали-югу. So this Kali Yuga, this Kali is means unit, and also this Kali makes people also divide the people in different units. So people get divided. Кали, с одной стороны, это означает слово единица, ну вот с точки зрения периода, но кроме того, это слово имеет значение разделять. То есть в этот период люди, они очень разделены между собой. In Krita Yuga, all the people experience the oneness. В Крата-юге все люди, они испытывают единство, переживают единство. That is why Krita Yuga is also called Satya Yuga. И поэтому Крата-югу по-другому еще называют Сатья-юга. So when it came to Kali, И когда мы доходим от Сатья к Кали, so the nature of this influence of Kali is to divide the people on because we live on the emotional level mostly and then on the mental level, so divide the people. и ее природа такая, что поскольку мы живем в основном на эмоциональном, ментальном плане, она в этот период люди очень сильно разделены в своем сознании. Because those who want to live according to cosmic law, their number is less and surpassed by the others. И в этот период те, кто желает жить, стремится жить в соответствии с закону, их намного меньше, и они находятся под давлением большей части населения, которое живет хаотически. So the influence, because this Kali Yuga, starting of the Kali Yuga is Начало Кали-юги началось exactly the day on which Lord Krishna left his physical body. точно в тот момент, когда Господь Кришна оставил свое физическое тело. And the influence of Kali already started to make on the minds of the people while Krishna was physically there, but due to his presence, it could not enter and influence. So it started with that day. Когда еще жил Кришна, воздействие сил зла, оно сдерживалось его присутствием, и когда он ушел, то эти силы вступили в большую активность и влияют на жизнь людей все больше и больше. But when Krishna, he was going to leave his physical body, Когда Кришна оставил физическое тело, before that he has already he has trained and initiated many of these many of the masters who also are incarnated. перед своим уходом он тренировал и посвящал многих учителей, которые работают по сегодняшний день. And at the time of leaving the body, there are two of them are there with Krishna. One is Maitreya. И в момент смерти двое были вместе с ним, и один из них это Майтрея. And so Maitreya was already, he was trained, he was prepared by another grand master, Parasara. И этот Майтрея, он также